Всем привет! Сегодня у нас стоит задача сделать из этой грязи более-менее нормальную парковку. Вот наш заказчик. Значит, по периметру мы поставим бордюрный камень. Эту грязь мы всю вывезем. Положим геотекстиль, песочек. Все это дело трамбанем, асфальтную крошку. И до весны. Весной мы здесь будем делать благоустройство, тротуарную плитку. На все про все у нас максимум 2 дня. Этот, может, накрыть чем надо было? Хуйня его сейчас двинет. Да, хули, ничего не будет. Это ж песок. Сейчас сюда. Так, приехали бордюры. Бордюры от нашего Виттенберг. Ну вот, начинаем вывозить грунт. Взяли специально таракан с низкими бортами, потому что наш мини-экскаватор высокие борта будет долго очень грузить. Тем временем уже начинается монтаж бордюра. Сейчас нам привезли геотекстиль, цемент. Начнем сейчас раскладывать геотекстиль одновременно. Вот уже уложили геотекстиль, чтобы не смешивался наш песок с грунтом. Здесь мы сняли до плотного грунта. Сейчас потихоньку начнет отсыпаться. Время 6 часов, даже еще нету, а уже так темно. Приходится работать с прожекторами. Вот второй рабочий день. Площадка практически готова под асфальтную крошку. Остались мелкие штрихи. Скоро приедет асфальтная крошка, и сегодня мы это все закатаем. В принципе, все прошло достаточно гладко. Привезли крошку асфальтную. Единственное, она уже, конечно, не такая, как летом, не липкая, но пока вот так. Сейчас раскидаем ее, утрамбуем. Она укатается, а весной на солнышке должна хорошо слипнуться. Дело близится к концу. Уже растягиваем все это дело.